course, during trainings, we fought really hard, and our trainings have really seemed very real, looked very real, just like professional fights. And I should tell you that after those trainings with Fedor Alexander, it was much easier for me to fight with other opponents. And besides, you can get more injuries during trainings than during your professional fights. Okay, the next question is, who is your favorite fighter to watch? Следующий вопрос. Какого бойца, бои какого бойца ты будешь смотреть больше всего? Много талантливых бойцов. В боксе я не вижу пока никого лучше, чем Майк Тайсон. Его пик, его форма, прежняя форма, по менталитету, по духу поединка, по ломовой технике. В смешанных единоборствах, ну, это, конечно же, бои Александра, Федора, Емельяненко. Но для того, чтобы не быть необъективным или заподозренным, да, в каком-то комплиментом. Много бойцов, которые очень зрелищный мир, как игроков. Очень нравится. Марк Хан. На самом деле очень много достойных парней. Сильный как борец и достаточно зрелищный. Бардак. Айвал, Бог Шрайбер, за свой дух и стойкость Шрайбера. Много зрелищных бойцов. Well, actually, there are really many fighters whom I admire watching on TV. If we speak about boxing, this is Mike Tyson. I really love him in terms of his mentality, the way he prepares for the fight, and I admire the sense of his fights. If we speak about mixed martial arts, then of course I like watching Alexander and Fedor. But to be objective to the other fighters, I need to mention Mirko Prokop, Mike Hunt, Bernard. They are very strong fighters, and I really enjoy watching them. And besides, Ivel, Schreiber, these fighters have really strong character, and I'm really fond of them. What is the meaning, or maybe the wording, of your shoulder Buddha tattoo? Скажи, пожалуйста, что означает твоя татуировка на плече, буддийская татуировка? Это образ Миямото Мусаси. Тот, кто знает об этом человеке, как о философе, о войне, добавить нечего. Тот, кто не знает или не слышал о нем, не хватит времени, чтобы объяснить. Все татуировки на моем теле сделаны сознательно, и они несут это знак, что татуировки не просто красивый рисунок. Ты сказал, что это образ Миямото Мусаси, который да, это образ, да, Миямото Мусаси. То есть это философ и воин. Постулат или... Это нет, это не человек, святой меча считался. А, я имею в виду вот этот образ, это что-то какое-то. Это проявление его духа, его философии. Философ, воин. Actually, the Buddha tattoo on my shoulder is the so-called view of Miyamoto Musashi, the famous Japanese philosopher and fighter. Well, I guess that many people should know him, and those who know him well do not need anything else to hear from me, because I have nothing to add. Those who don't, well, we just don't have enough time now to explain all the details. But
you can be sure that all the tattoos on my body, they all have some meanings and have some sense. So there are no meaningless tattoos. Roman, your entrance song in Pride was from a movie version of The Master and Margarita. Was it your choice, and are you a big fan of literature? Роман, твоя трек, который звучит во время твоего выхода на поединок, этот трек взят из кинофильма «Мастер Маргарита». Ты сам выбрал его и являешься ты поклонником литературы, любишь литературу? Да, я сам выбрал его, выбрал сознательно. Я являюсь большим поклонником литературы. Я могу сказать это без личных восторгов, но очень много философских трудов, очень много научных. Достаточно. Я прочитал и постоянно читаю, я не устаю от этого. Но другое дело, что нужна мера тоже, иначе можно стать просто философом. That was 100% my choice. I'm a really big fan of literature. I used to read, and I still keep reading lots of philosophic and scientific works. But of course, there should be some limits, or otherwise I'm going to become a philosopher. So I keep myself limited in terms of reading. Do you follow the same strength and conditioning program that Ferdinand does, or do you have something different? Ты следуешь той же самой программе по наращиванию силы и по поддержанию формы, которую использует Фердинанд, или у тебя есть какая-то своя? Нет, я следую, потому что я считаю ту систему, которую разработал, которую применяет Федор и тренерский состав Федора, она идеальна, по крайней мере, она дает результаты для меня. И поэтому не прибавить, не убавить из нее ничего нельзя. Она работает. I keep using the same program. I think it is ideal for me and for MMA fighters. It really works, and I can add nothing and I can take nothing out of it. Can you describe this program in a few words? Можешь немного описать? Эту программу? Ну, во-первых, это большое значение имеет кондиция, то есть физическое состояние. Для этого нужно много бегать. Во-вторых, все очень просто, на самом деле. Много